Здравствуйте. Так, мы приехали на репетицию в арену. Говорят, что будет такой же классный выход команд, как у нас был в Копенгагене, на сцену с лифтом. Поэтому сейчас чеки а, и порепетируем. Sides, I can't mess with y'all. I could tell they ain't real, I can't get involved. Oh, I seen them now, when they try to call. Oh, this summer's mine, but they try to watch me fall. Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next, low. like I'm feeling like I'm crazy I'm falling on a west wall. Yeah, it's only better. I never would have guessed. Like who do you want? Sunday, yeah. Hello. There. Yes, I did yesterday before game. Can oh, okay. yeah. so, I but it's, uh, you just yeah. ask you thanks? Hi, We just want to ask, because some day, for no, example, staying here, and James going to stay close to Perfecto, and uh, he will come, like... You, if, if you decide, because James will probably take the one who's closest yeah, because, uh, to you... But, but he can walk along. He yeah, he, can he, walk will, along. he will have a handheld mic, so he can right. ask uh, him. Well, The person closest uh. to him will be probably I'm be talking so, uh, yes, to the <laughs> Репетиция была недолгая, мы пару раз вышли, один раз получилось даже мне выйти, потому что Денис не приехал, он, ну, неважно, что я чувствую перед игрой, пусть лучше подготовиться. В общем, ребята репетировали выход, и сейчас мы возвращаемся в гостиницу. Где-то примерно через час у нас будет выезд уже в арену сюда основательный. А пока что свободное время. А сегодня у нас матч против FG, кстати. Подпишитесь на канал, и продолжаем смотреть этот влог. Такой же выход, как в Копенгагене будет с этими лифтами и да. всем. Я с вами поднялась, он так стремно трясется. Вы будете придумывать какие-то движения? Движения, особенно, для выхода? Ну, какие-то движения. Просто приветствуем всех. И ну, да. не будем там... Не раз. любите, да? Вы шоу устраиваете? Да. Я поддерживаю обязательно, я поддерживаю. Хорошо, сегодня он а, Нужно отомстить этой команде немножко. По-хорошему, по-спортивному. Вести Есть еще. то присутствует спортивная злость. Да, конечно. Будет другая игра, я думаю. А победа вы не можете раскрыть какие-то карты? <говорит> ну, давай, давай так скажи, будет изменение? Или нет? Я сейчас не знаю. Сложно тут сказать, потому что в прошлый раз они пикнули инферно. Мы их выиграли там 16-7, по-моему. И Фейзы взяли инферно с нами, и мы их там тоже 16-1. Так что вряд ли они будут инферно брать. Так что. Ну да. Непонятно. Ну хорошо, а, сейчас что мы делаем? Мы возвращаемся в гостиницу, да? Есть уже время, когда мы будем выезжать? Мы да, будем... да, это в 13.45. И в 13.45 13. 13. мы едем в арену и будем уже готовиться к матчу. Да. Все. Uh -huh. Ну все, продолжаем смотреть клоп. this uh, is OG has IOC because they have won 0 in their group. So I'm the size of the team Team B, Okay, so stay this way. We start with the first band. We uh, band Vertigo. Vertigo band. Yes. Band new. Okay. Pick map. We mm. pick uh, Dust 2. City. Are you banned or not? Uh, What's my upset? Yeah. Uh, We bang overpass. Yeah, overpass, okay, got it. And now here is an Ban engine. Last one is garage. Okay. Good, so good luck, guys. Yeah. Good luck. Только что мы сделали интервью для трансляции, публика уже кричит, хотя еще ничего не началось. Да, И там я... очень жарко. Очень, очень жарко. жарко? Да, очень жарко. А, как, как, ребята, как настроение? Все хорошо. Сейчас разминаемся, как обычно. Нужно немножко, так сказать, сфокусироваться на матч, поэтому окей, нужно чуть-чуть размяться. Ну все, побежали, тогда не будем задерживать. Посмотрим, кстати, что там. Все, Ми самі з України, але живемо в Португалії. Вже досить довго. Шість років. дивимося за Наві. Я дивився за навіть вже, напевно, 3 роки. Я також, ми три роки. Перший раз подивився, коли вони виграли в котовіси виграли. Відтоді стежимо дуже, переживаємо дуже за них. Переживаємо за нашу країну. Хочемо, щоб ми перемогли в всіх сферах. Любимо Україну і любимо навіть. Слава Україні! Хлопці! Слава Машини робили. А ви перший раз на Лані? <смір> перший раз, перший <смір> раз. Емоції дуже сильні. Не могли заснути ввечері, Чекали на це, чесне слово. Хоча вже старші люди, не діти молі, мені 25, йому 20. Не але так чекали капець. Дуже, дуже раді. Ну ви вибрали класний турнір, бо церемонія відкриття буде надзвичайна, я вам це гарантую. Вона вже скоро починається, тож так, обітримети хлопців. let <laughs> мы решили показать вам немножко арену. Она называется Алтис Арена. Находится совсем рядом с нашим отелем, сюда можно дойти пешком, как мы вам уже рассказывали. Вмещает 15 тысяч людей. Давайте зайдем вовнутрь и посмотрим, что же подготовили для нас организаторы. сразу на входе вы видите магазин мерча. Здесь можно купить футболки разных клубов и, собственно, мерч Бласта. Какие-то новые белые футболочки они сделали. Я бы не сказала, что я соблазнюсь купить одну, но если вы первый раз на лане, то такой сувенирчик, в принципе, можно с собой захватить. Ладно, двигаемся дальше, посмотрим, чем здесь кормят, может быть. Сзади меня есть ларек с хот-догами, разными чипсами и закусками. И я слышу Четко запах попкорна. Значит, он где-то здесь тоже есть. В общем, закуски классические для стадиона. Это, в принципе, такой концертный зал наверное, больше, чем стадион. На концертах тут включается 20 тысяч человек. Поэтому все достаточно стандартно. Пока что ничего меня особенно не удивило. Но давайте пройдем дальше и посмотрим еще. Но мы немножко прошлись, и вывод, который я могу сделать, то, что здесь больше особо ничего нет. Ларьки с едой, да и все. А что еще, собственно, надо, верно? Очень много фанатов я вижу с украинскими флагами в наших джерси. Это очень приятно на, в каждом уголке мира встречать наших фанатов. Спасибо вам большое. Наша экскурсия была недолгой. Игра уже началась. Давайте пойдем посмотрим Инферно, поболеем за ребят. Надеюсь на 2-0. I have an AK-47, he's way too far Я тебе вітаю, це була це перемога, але цей матч був дуже важкий для глядача, і я уявляю і для вас. Що, що пішло не так? Вчора проти кращої команди світу було нам рази легше, ніж сьогодні проти OG. Це, Я не знаю, що сказати, але так було важко грати. Вони добре грали. Ми робили якісь індивідуальні помилки, не могли зібрати. Вони нас постійно дивували, хоч хоча ми не мали в тому, що вони роблять. І в цьому була проблема найбільша. Нам було тяжко грати, особливо на інферно і у мережі в кінці. Так, крайніх точках. вони просто робили вікна точки. І опорники цих точок, як я, чи типу, профектор, ми не справлялися зі своєю роботою, було важко, не, там зносило з і простріли якісь там ще щось і не виходило якось зігратися, але нас за керил, так сказати, <плес> на цьому. Дякую і якось так. Що от G такий дуже, ну, дуже тяжкий для вас а, суперник, що, що проти цієї команди завжди було тяжко. Є таке відчуття? Ну, мені персонально було тяжко грати. Я не знаю, як там все інше. Uh -huh. Не думаю, що це так всім, але, але не на всіх картах. Це якісь конкретні карти, які вони ніби добре розуміють, що може їх uh -huh. мікс, вони встигли щось тільки розібрати, чи щось таке. Uh -huh. Uh -huh. Що скажеш в емоційному плані? Був, був такий накал, ми це бачили на трансляції. А як ви справились з цим? Які відчуття про це? Коли щось не по плану, то так, був накал, такі емоції, там, коли синьо вирубали, там чи програвали якісь важливі раунди, то всі трошки втрачали контроль, контроль фокус. Так. Mm -hmm. Але... В кінцевому результаті могли зібратися і це головне. Слава Богу. Завтра фінал! Завтра фінал. А це буде Віталіті чи Джиту? З ким би ти персонально хотів би зіграти у фіналі, власне? Я думаю, це буде джиту. Я хотів би зіграти в джиту, тому що я їм дуже багато фіналів У mm -hmm. свій час. І в тому же Хантер у неї, НІВ. Оце багато кому за виходи всякі, всякий хотів би зіграти в джиту. Треба було жити. Ну, доброе, дякую тебе дуже. Я знаю, что уже мачало, это был очень выснажливый матч, но не нам комментарии. Спасибо большое, друзья, что вы посмотрели этот влог. Поставьте лайк, подпишитесь на канал и давайте болеть за нами финале завтра.